Сейчас мы наблюдаем за тем, как голуби... Тут самец ходит за самкой голуби. Вот. Тут самец ходит за самкой. Выглядит довольно какая-то, знаешь, необычно. Знаете, вот необычно выглядит. Так, вот они ходят. Друг за другом что-то делают. Может, с парнем забыть. И вроде как он отстал. Да, самочка выбросила, у нее будет Великая депрессия. Или нет, я не знаю.